Препараты от кашля, типа сиропов и таблеток, которые изобретены для человека, содержат различный спектр лекарственных веществ, а зачастую это комбинации средств. И некоторые из этих лекарственных средств могут быть опасны для собаки. Не стоит использовать средства, которые не регламентированы для использования в ветеринарной медицине, по крайней мере, до того, как вам не пропишет их ветеринарный врач. Мы всегда сверяемся со списком действующих веществ, уточняем еще иногда сопутствующие компоненты на предмет возможных нежелательных реакций, аллергий или каких-то даже жизнеугрожающих состояний.